Сегодня мое утро началось с пробежки вот по этой замечательной набережной. Я выделил 21 минуту и 21 секунду на свой бег сегодня. За время этой пробежки я встретил 10 человек, которые бежали мне навстречу, и 4, которые возвращались после пробежки. Как и всегда, во время бега меня посещали разные мысли. И вот что я понял. Действием мы создаем состояние, которое вызывает вибрации в нашем теле. И эти вибрации мы не слышим, как привыкли, ушами. Эти вибрации слышат наши единомышленники на уровне своего сердца. И они притягиваются к нам для того, чтобы мы вместе создали новую, иную реальность.